Ты так усердно трудишься, Гоша. Что ты делаешь? Я мастерю книжный шкаф. Дай мне вон тот молоток, Рома. Какой из них? Этот? Нет, не этот. Тот большой. Держи. Благодарю, Рома. Что ты теперь собираешься делать? Я собираюсь покрасить стены. В какой цвет ты собираешься покрасить стены? Я собираюсь покрасить комнату в розовый цвет. В розовый? Эта комната не для меня. Это для моей дочери Марины. Розовый – ее любимый цвет.